Come on, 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 Армата! Э! Проконсультируй! Стой, подожди! Вы... Армата! О! Армата! Расскажи, вот сколько сейчас ты тренуешься, куда походишь, ну, за каким футболом Сам приезжал из по Белескину, интервал пришел Тренируемся уже вторую неделю За две недели научились, вспомнили, вернее, стрелять как с автомата, кидать гранаты С РПГ Попал в минометный расчет 2 б 9 м Васильки Научились стрелять, поражать пехоту, потом заряжать снаряды, снащать бою. Форма практически хорошо, обеспечена всем формой, верстами, касками, рюкзаками, спальными мешками, калиматами. Ну все, все, хохорайцы, холебные воды. Рядом же занимался на СТО, крутил гайки. А срочку, служил. срочку служил? в городе Игорьич, был, моток, был моток, Теперь попал в десантные войска. Я и я не убираю, не не ну, а справа не уже зарабатывал такого. Да точно, когда служил в срочную службу, уже, вроде 120 мм. Это, в принципе, для тебя тут не особо так что ты трошки и все. Можно ехать дубой. А сколько до часу будешь так еще тренироваться? Два-три месяца в загальном? В целом у нас учение на полтора месяца, а там распределяют по частям, а там уже неизвестно. Ну, достаточно, чтобы все вспомнить, чтобы научиться. То ты куда потрапишь, какую десантную по бригаду? Ну, я думаю, говорят, по месту жительства, попаду в 95-ю бригаду. Рады? Так точно. Вообще представься, будь ласка, як тебя звати Ященко Максим Валентинович, город Житомир.